Небольшая распаковка Алиэкспресс. Разрываем. Так, первая коробочка. И тут у нас нелюбимая всеми шуршалка. Так, и в первой, значит, посылке у нас стекло. Стекло на iPhone. Вот в такой вот пластиковой штуке. Способом очень удобно клеить обычно. Но именно такую я не брала, но что-то, да, что-то такое похожее. То есть вставляешь в эту пластиковую штуку там телефон, сверху накладываешь как бы крышку, и все это само клеится. Вот, очень удобно. Два таких стекла заказала. Поехали дальше.